Фух, блин, насобирал колючек этих. Все перчатки залепило, ё-моё. Короче, такой вот видосик получился. Я тут тренируюсь. У нас такие типа заросшие карьеры, отстойники или как их называть. Как угодно можно называть. Фух. Прикольно, довольно-таки высокие бугры получаются. Вот. Там еще болото, типа торфяника такого. Можно, кстати, подойти посмотреть. Сейчас даже покажу. Сейчас спустимся туда. Так, передатчику на нейтралочку. Зажигание выключили. На подножечку поставили, надеюсь, не упадет. Вот, в общем-то, тут вот такие вот ямки. Тут просто вот получается такая черная глина. Здесь вода, это тут вчера я перелетал. Сегодня вот здесь. То есть, ну тут как бы там глубоко где-то есть песок. Ну вот, чтобы вы понимали, да, типа вот я ступаю. Такая земля с водой. Вот тут потверже, тут помягче. Так что, ну, очень даже прикольно здесь кататься. Мне понравилось. Вот такая вот мягкая кашица здесь образовалась. Сейчас еще пару кружков подсниму. А потом буду уже без камеры, потому что с камерой не совсем удобно. Бывает моментами. Так что ладно, сейчас будем брать брод. Что-то мне стало интересно, что это было. Ну что я такой здесь налетел? А ничего такого особо и не видно здесь. Ладно, странно.